Какова же причина длительного кашля после перенесенной коронавирусной инфекции? Выяснено, что после перенесенных вирусных инфекций формируется поствирусный синдром гиперреактивности бронхов, который может приводить к длительному кашлевому синдрому у пациентов с перенесенными вирусными инфекциями, в том числе с перенесенным коронавирусной инфекцией. Следовательно, если вы пациент, у которого была в прошлом коронавирусная инфекция, и вы продолжаете испытывать дискомфорт в грудной клетке, кашель, который длится более 4-6 недель, пожалуйста, обратитесь за квалифицированной консультацией к специалисту.